Я вообще, всегда начинаю свое выступление, почти всегда, с разогревочной шутки. Это я пишу иногда хуевые шутки и такой, будут разогревочные. Они разогревают перед остальными такими же шутками. Вот так. Смотрите. Вы замечали, народ? Стендап, мы на стендапе сейчас. Замечали, народ? Да, было такое? Замечали, что храпящие люди звучат, как будто бы сдохнут нахуй прямо сейчас. Замечали? Просто мой друг храпит вот так вот. Ай, бля! Нога! Не бей я! Я! Суставы! Вы сейчас думаете, откуда я знаю, как храпит мой друг? Я что, с ним сплю? Да, народ? Я ебался с другом ради шутки про храп. И он в этот момент храпел, я так понимаю. Да. У меня не было носка, и я ему прям хуем заткнул. Этого вы хотели? Жести! Ладно, смотрите, народ, вы вообще в курсе? Вышли новые презервативы Durex Emoji. Это презервативы, на каждой пачке которого нарисован смайлик. Презервативы со смайликами вышли. И там есть реклама у них. В рекламе парень с девушкой сосутся, у них такая страсть. Они залетают в комнату, такие все... Он ее на секунду отталкивает, берет презерватив, достает, вставляет зубы к ней смайликом. И голос за кадром говорит, когда не знаешь, как намекнуть. А я подумал, если бы презерватив без смайлика был, она бы не поняла. Она бы такая, ты жрешь гондоны? Ты ешь, блядь, презервативы! Ну пиздец, ты распакуй, что ты жрешь? Ну все, поебалась! Ну что ты? Жрет он, Люд, он жрет презервативы. Ну как? Как мы будем трахаться? Вообще, в целом, я подумал, это прикольная идея, да? Печатать презерватив, прикольная, но не очень удобная, да? Секс обычно в романтической обстановке, темно, и вы как два дауна, типа, что тут за смайлик у нас? Ну-ка, свети. О, опять флаг России. Давай жопу. Так, смотрите, народ, а поаплодируйте, кто боится налетать на самолетах? Поаплодируйте, есть такие, кто боится? Кстати, немного. Смотрите, я тоже боюсь летать на самолетах, но я боюсь не самого полета, а цен на билеты. Нихуя себе. Жесть очкую, что умру в бедности после полета. По мне, по душе, там, плацкарты или пешком. В общем, я в целом просто, не особо путешественник. Я был за границей всего один раз в своей жизни. Один раз. И тот факт, что я был за границей, у меня отнял Путин, вернув Крым. Понимаете? Не, я, конечно, там ездил, я выступал в паре российских городов, типа Липецк, Белгород. Но ебать путешествие, да, вообще? Давай, чё, мать, собирай пакет. И там просто на проезд. Это такое, да, путешествие, что на дерево залез и видно дом, вот. В Воронеже, вот мать на кухне что-то готовит, вся в муке опять. Нормально там все, кричит мне с Воронежа. Это жесть, а не путешествие. Я просто в целом подумал, что, я и турист такой себе. Я бы не стал что-то там фоткать, как дебил. Я бы на экскурсии, я не такой человек, который стоит на экскурсиях такой, в каком году построили? А твой, Люд, Толик, чё? Крышу в Усмане покрыть не может уже 2 месяца. Ты, Люд, блядь, выбрала. За римляна тебе надо было. Не из таких. Я был в 5 классе на экскурсии. Мы ездили в Питер со школой. И все, что я запомнил об этой экскурсии, что после всех музеев мы вечером в отеле смотрели стриптиз по MTV. Все. Никакие соборы, мосты, блядь, ничего. Я запомнил... Все, что я запомнил о культурной столице России,
что там по телеку классно двигаются мужики. Все. Там такое только шоу, понятно? Не, просто... Это странно. Вообще, я такой человек, знаете, который... Вот я даже если... Вот для меня отдых — это типа, ну, не мир посмотреть. Это бухать не дома. Вот, отпуск, нормально. Бухать, дача, нормально, нормально. Да, вот мне и нравится. Я просто, в целом, если бы я даже полетел в Испанию отдыхать, я бы такой, бля, надеюсь, там есть тарзанка. Такой. Ну, сальтухи же круче крутить в Средиземное море, чем в Дон, верно? В Дон. Так, смотрите, я вообще, мне 22 года, я вообще пока не думаю ни о семье, ни о детях, это далеко для меня, но я вот задумался. Типа, что самое сложное, чтобы быть родителем? И я понял то, что самое сложное, это то, что дети взрослеют. Вы вообще в курсе, блядь? Они растут каждую секунду. Вы вообще видели детей? Вы видели детей? Посмотрите сейчас на них, они старые, они курят уже, они умерли уже, дети ваши. Они растут каждую секунду. Ты, блядь, его дал ему рубашку мерить, он меряет, кричит: «Мам, мала, хочу квартиру!» Уже. Все, о чем думает родитель, блядь, вот бы этих ебучих кроссовок хватило до весны, вот. Даже во фразе родители «не кури, а то не вырастешь» есть какая-то надежда, понимаете? Просто, и так же не только с одеждой. После трехколесного вот велика им нужно покупать вот этот для дебилов велик, у которого сзади вот эти два пластиковых колеса, для даунов, чтобы ты не упал в глазах отца, когда едешь. Вот эти ужасные. После них им школьник подавай. Был у вас школьник, помните? Велик-школьник, на котором ты учишься ездить без рук и в это же время материться. Вот он попадает в этот возраст, когда ты узнаешь, что такое спайс, и тормозишь вот так в занос, в бок. В этот возраст. Мои родители по-умному поступили. Они трахнули мое взросление просто-напросто. Они купили мне вот такой огромный велик сразу, после коляски, блядь, вот такой огромный велик, Десна. Такой огромный велик, название даже, звучит как завод, верно? Десна. Такое, я первые 2 года на них не на сидушке ездил, а на яйцах, потому что рама вот здесь была, вот здесь, внутри. Он еще такой огромный, он складывался посередине, знаете? Он складывался посередине, чтобы влезть в страну. Знаете, вот такой, ты его раскладываешь, двое за границу вылетают нахуй. Такой огромный велик. Я ездил на яйцах, я эволюционировал, народ, у меня ноги длинные, стали длиннее, чтобы спасти яйца, понимаете, насколько? Я в 7 лет ходил вот такой, с вот такими ногами, понимаете? Жесть. И, что меня больше всего пугало в этом велике, это багажник сзади. Вы видели этот багажник? Пиздец, он убивал. Вы в курсе? Он убивал людей, я видел. Видели? Багажник, я честно не понимаю вообще, для чего он вообще. Потому что вряд ли для того, чтобы мы сажали туда друзей, их всех заливало грязью, они падали, разбивали бошки. Вряд ли для этого. Все детство так было, вряд ли. Вы видели, там... Что туда положить что-то? Вы что? Вы видели пружину там? Она ебашит. Пружина убивает реально людей, а только это пружина. В целом выглядит как мышеловка. Вы врубаетесь? Я как-то поехал за хлебом на велике. Так я привез полбуханки. Потому что хлеб попался, и ему пришлось отгрызть половину себя, чтобы выжить. Так, у меня на этом все, народ, спасибо.